Дарницкий бульвар 21. Панельный пятиэтажный дом 1964 года постройки. Последний раз капитальный ремонт проводился в 1976. Дом на 6 подъездов. Входы в них в удовлетворительном состоянии, на дверях домофоны. Во дворе чисто, но асфальт требует ремонта. Специальных мест для парковки нет. Детская площадка новая, но маленькая. Есть спортивная площадка. Рядом школа. Детский сад. Через дорогу супермаркет Сильпо. Салон красоты. Поблизости почта. Магазин Фора. В окрестностях дома парк отдыха и развлечений. В парке бювет с чистой питьевой водой. Дом в удовлетворительном состоянии.